Друзья, всех приветствую. Находимся сейчас в боксе. Пригнал экскаватор, нанял трал, выгонял своим ходом. Машину вытащить не получилось, потому что сильно замело. Циклон на Хабаровский край пришел. Все перемело. Ну, снега, в общем, выпало очень много. За всю эту зиму, наверное, столько снега не было, сколько здесь за несколько дней. Пробовал чистить несколько раз на экскаваторе дорогу. За день успеваешь почистить буквально там километр 200, там, ну максимум 1,5 километра. Снег каждый день, да через день. Утром просыпаешься, все, даже следов нету от того, что чистил до этого. Поэтому решил, выгнал своим ходом. Вот он стоит, наш малыш, греется. Снег тает с него потихонечку. Ну, выгнал своим ходом. Тоже тяжело было выезжать. Нанял трал, привез в город. Все, сейчас будем ремонтировать технику. Спасибо всем, кто смотрит, кто желал удачи в прорыве. Ну, прорваться не получилось на машине. Хотел, конечно, машину поремонтировать. Ну, ладно, машина так, в принципе, все на ходу, все нормально. Это я хотел там мосты поменять, другие поставить. Это уже так чисто. Мои тараканы в голове. Не могу просто так сидеть. Ну ничего, сейчас у нас будет несколько месяцев спокойной, неторопливой работы, чтобы позаниматься экскаватором, чтобы следующий сезон работать и не отвлекаться ни на что. Сейчас вкратце покажу, что нам предстоит сделать. Так, по мелочи. Все, может быть, и не перечислю. Ну, попробуем. Так, с ковшиком у нас надо будет, получается, заменить десну. Эту вырезать, новую поставить. Ну, соответственно, новые адаптеры, новые коронки. Где-то, может, что-то подварить. Так, это вот первое. Потом на экскаваторе опорные катки. Надо будет некоторые заменить. На некоторых болты срезала. Надо будет заломыши высверливать, выкручивать. Закажем новые поддерживающие катки, заменим. Потому что эти уже отходили 2 сезона. Скоро им, наверное, придет. Ну, в общем, придет им скоро. Потом, что у нас? Так, вот эту обшивку надо будет снять. Потому что у нас вот дырка такая образовалась. Как она образовалась, непонятно. Ну, ладно, отвезем кенту. Кент со стекловолокна ее там как-нибудь подлечит. Вообще попробую, конечно, найти в Приморье такую. Если есть, то, наверное, купим такую штуку. Так, дальше. Вот он весь в снегу стоит, наш малышок. Дальше позанимаемся освещением. Сделаем нормальное освещение. Скорее всего, вот эти фонари большие поставим сюда на стрелу. А эти маленькие... Ну, в общем, посмотрим. Там, может, съездим в магазин. Купим новые. Сиденье надо будет заменить на экскаваторе. Потому что сидушка сломалась, провалилась. Вот, ее заменим. Так, где-то там тавотницы поменяем. Ковш посмотрим, может, где-нибудь что-нибудь поварим, подварим. Работы много. Ножницы тоже вытащил. В ковшах их бросил, выезжал вместе с ними. Ножницы надо сделать. Пришли ножи. Потом посылочку откроем вместе. Посмотрим, какие ножи. Поэтому, ну вот как-то так. И еще самое такое важное, нам надо будет вот этот сустав разобрать, заменить втулки.
заказать и посмотреть, что там с пальцем. Вот, надо будет его сделать. Так что вот такой вот небольшой ролик для начала. Ну а дальше будет ремонт. Сейчас кто что снимает. Все металлисты. Кто рыбалку снимает, кто за между прочим снимает. Металлолом копать-то уже все. Поэтому, ну а мы будем ремонт снимать. Ну, рыбалка у нас тоже будет. Потому что на рыбалку я езжу. Поедем куда-нибудь, наверное, в сторону Охотского моря. На Вага Корюшка. В Дикастры съездим. Корюшку половим. Куда-нибудь остров Попова сгоняем. С палатками, с печками. На неделю, как положено. Будет интересно. Это вот Паша ловит на вагу. Вот он тянет. Вон какая наважена. Он ее сейчас как ударит. Палку просит. Откуда я знаю, где твоя палка? Вот так он ее лупит. Все. Вот это как у нас классно. Вот так, вот навага. Паша ловит, вот мешок наловил. Ну это маленькая. Вот у нас Есть печка, вот чай горит. еще. Вот каких он ловит, себя ростом. Поэтому у нас все нормально. Сейчас и мы будем ловить. Так. Ну вот как-то так. Ну, в общем, будем заниматься ремонтами. Кое-что купим, прикупим. И будем заниматься, готовить малыша в бой. Так, друзья, еще раз здравствуйте всем. Пришла посылка у нас с Москвы. Москва, привет. Долгожданная. Это ножи на гидравлические ножницы. Сейчас вот вместе распакуем. Вес 2,4 килограмма. Вообще. Что это такое, друзья? Зачем такая коробка? Это М-ка до 5 килограмм, С-ка до 2 килограмм. Здесь вес 2,400. Ну что, неужели нельзя было в С-ку положить? Зачем вот это вот так вот? Платим за объем, что ли? Ладно, продолжаем дальше тогда. Посмотрим. Все в печку пойдет у нас. Да, замотали хорошо, не пожалели. Это железяка, и ничего не будет. Ух ты! Коробочка такая.
На ЧПУ прям вырезано. Имя здесь, все дела. Сейчас покажу. Даже имя выжгли. Все, ножи. Ну, молодцы, молодцы, конечно. Так. Такая разборная коробочка. Может, потом по что-нибудь приспособим ее. Ну и вот они, наши ножи, друзья. Вот они, наши ножи. Ну так, судя по внешнему виду, нормально. Но все равно не узнаешь, пока не начнешь арматуру кусать, как они себя поведут. Все, эти ножички у нас вот сюда будут вставать. Вот так. Будем подгонять, десна все восстанавливать и прикручивать. Ну, вот так. Все хорошо. Большое спасибо. Вот, в Москве заказывали. Так, ладно, что, сейчас будем дальше продолжать. Чуть-чуть порядок навожу. Надо коробки все поубирать. Повесил пока временно кусок фанеры, и на него все развешиваю. Все инструменты. Потому что сейчас ремонтировать начну. И потом по мешкам, по коробкам искать все инструменты. Поэтому решил все развесить. Вот свожу со старого гаража, все потихонечку раскидываю, раскладываю. Вчера съездил, баллон заправил. Первый раз поехал, баллон взял, а он просроченный оказался. 81-го года. Все, его на выброс. Попробую из него печку сделать в палатку. В зимнюю. На рыбалку поедем. Ну, съездил в гараж, взял другой баллон 92-го года. Съездил, поменял. Так что все, сейчас аппаратуру подсоединю. Съездил, редуктор поменял вчера в магазин. Сразу не посмотрел, они мне 2 кислородных продали. Все, ну вот, заехал вчера, пока газ ездил, менял. Заехал, поменял редуктор. Вот такой. Это вентиль у него. Сам редуктор. Пускай в гараже все новое будет. Так-то мне эти датчики на редукторах, оно мне не надо, я и так все на звук, на глаз все выставлять. Давление можно. Сейчас скажу, сколько стоит редуктор этот. Так. Редуктор кислородный 2991. Так, редуктор пропановый 1313 рублей. Вот. Резак комбинированный 3446. Ну, нехило так, нормально. Аппаратура
Получается 15 метров шланги. Резак. То есть кислородного 15 метров, пропановского 15 метров. Редуктор кислородный, редуктор пропановский. Так, еще 3 пачки электродов брал. И вот за все я отдал 15 там с копейками. Где-то 15 500. Ну ладно, буду прикручивать баллон, собирать аппаратуру. И потихонечку будем начинать работать. Так, ну все, друзья. Цилиндр сняли, Кен приехал, помог. Сейчас вот этот короб надо снять. Шланги все отсоединить. В общем, получается, думал, что только в этом суставе втулки менять. Нет, буду здесь тоже менять втулки.
Делать так делать сразу нормально. Сейчас надо провода от датчиков отсоединить, всю проводку убрать. Ну все, друзья, рабочий день закончен. Пора и домой уже идти. Здесь все разобрал. Надо еще вот это колено снять. Думал, его сегодня сниму, но не получается, потому что экскаватор заводишь, сразу со шлангов масло гонит. Завтра заеду в магазин, куплю фитинги, сделаю заглушки, заглушим вот эти шланги. Шланги уберем, а эти трубки заглушим. И все, и можно будет уже заводить саму стрелу вверх-вниз делать. Так что вот так. Все, будем продолжать. Ну так, на сегодня хватит. Всем доброе утро, друзья. Съездил я в магазин, купил фитинги. Как и говорил вчера, сейчас сделаем из них заглушки, заглушим эти трубки все. Все, там можно будет уже экскаватор завести, чтобы снять эту часть стрелы. Все, потом уже можно будет втулки выбивать, пальцы мерить. Так что продолжаем ремонт. Вот. Надеюсь, видно. Сейчас подберем сюда болты, повставляем и обварим. Все, и получится у нас хорошие заглушки. Ну вот, получились такие заглушечки. Сейчас остынут, пока будем шланги откручивать. Можно будет глушить. Кстати, вот кто на экскаваторах работает, где-нибудь в лесу, хорошо иметь с собой такие заглушки, потому что бывает, уезжаешь на экскаваторе куда-нибудь далеко от объекта, раз шланг порвался, соответственно, надо ждать, пока снять, пока отвезти в город, сделать, если нету в запасе, допустим, такого шланга. А так, с собой вот такие заглушки возишь, заглушил, все, и поехал. Всегда до объекта можно обратно доехать, поставить уже экскаватор под охрану и не бояться, что он там где-нибудь в лесу будет стоять без присмотра. Ну и так вообще мало ли. Поэтому вот лайфхак такой. Все, буду откручивать. Вот и готово. Сейчас немножко порядок навести и можно заводить.
тоже сюда уходит? Да. Так, а что это самое? Еще можно было, да, чуть-чуть. А как она вот здесь, ну что, она на излом стала, наперлась? Ну, в смысле, даже нет, все. А, даже много. Да, ну вот, все. А, ну Чуть-чуть, чуть-чуть. чуть-чуть еще. Ладно, главное есть немножко. Так, продолжаем нашу эпопею, друзья. Все, стрелу сняли. Сейчас надо от мазута почистить, выбить втулки, чтобы размеры снять. Вот эти. Но чтобы их выбить, надо все протереть. Протереть и потом сваркой по кругу наварить. Ну, я так выбиваю втулки. Навариваю. Сварка ее как раз стягивает. Если потом пальцем выбиваешь ее. И все, и готово. Все, выбил. Вот получается внутри шов навариваю. Вот так. И вот так. И все. Он втулку стягивает. Все, и потом пальцем выбиваешь. Все. Таким же макаром мы вторую сторону сейчас будем выбивать. Так, друзья, все получается. Разобрали стрелу. Все, втулки, как образцы, выбил. Размеры померил. Пальцы, все. Завтра будем заказывать. Пока будут идти пальцы, втулки, шайбы регулировочные надо сюда еще заказать. Ну, в общем, пока запчасти будут идти, будем, наверное, ковшом заниматься. Может быть, и ножницы поделаем. Да не, наверное, ковшом позанимаемся. Так что вот такая вот ситуация у нас. Стрелу разобрали, все. Продолжаем дальше. Вот такой дракоша у нас. Разломанный весь. Разобрали, разломали. Потому что этот шарнир делать нет смысла пока. Те уши тоже не получается пока ничего. Потому что нужны новые пальцы. Смотреть. Если сильный люфт будет, значит надо протачивать будет эти уши. Также на этом шарнире уши протачивать, если будет люфтить. В общем, без новых запчастей пока ничего сделать со стрелой не получится. Ну, будем чем-нибудь другим заниматься. Ничего страшного. Делов много. Время идет. Будем делать. Все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Желаю всем удачи и здоровья.